Исполнительный комитет еще тогда был в то время. Это было в марте 95-го года. Я устроилась на работу в марте 95-го года. Меня принимал на работу Евгений Алексеевич Костерин и Петр Степанович Керженцев. Да. И заведующая общим отделом была Татьяна Ивановна Пашкова. Это было бюро. Меня выслушали. Как я пришла? Ну, честно, у меня по близких вот единственная только тетка была в партии. Твоя? Тетка была, да, бабушка была. Пару билетов до сих пор сохранились. У меня даже вот дома есть. Обходить меня тут чуть-чуть. И вот за это время, спасибо большое, можно сказать, Евгению Алексеевичу, за то, что меня приняли на работу. Я поступила там, на высшее образование. Я с помощью Евгения Алексеевича поступила в университет, закончила университет, потом вышла замуж. У меня была партийная свадьба, где был Евгений Алексеевич. Он гулял? Гулял, гармонию гулял, гармонь. У меня у свекра. Подождите, ну снимки есть, а? Фотографии какие-нибудь? Видео. Посмотрите, сейчас все ценно. Так что я при Евгении Алексеевиче замуж вышла, родила ребятишек, в декрет уходила. Потом вот Галина Петровна приходила ко мне на дом, делала, я делала отчет, она нянчилась у меня своими детьми. Отец родной и Дух Святой, он выходит для вас. Да, это здорово. И все конкретные дела, Как здорово. Это не общие слова. Вот он такой был. Такой был, да. И дом у меня был несколько раз. Тоже после мероприятия приходили. Это и 7 ноября, и 1 мая делегация была ко мне домой с гармонию. Столы накрывали. Меня свекровь, Царство Небесное, встречала. Очень уважала Евгения Алексеевича. А не вспомните вы, что он играл, а? Или пел? Все подряд. Те песни, которые пели в то время. Ну, что-нибудь такое. Песня была вот эта вот «Надежда, мой компас земной». Вот эта его песня была. Вот «Мой компас земной». Такая мощная песня. Мощная. Ну, бывало такое же, вот Татьяна вот сказала, что когда он приезжал с Москвы в Риском, после работы также мы вечером оставались, застолье было. И также он начинал за столом песни петь. Ну, как бы у нас никогда не запрещалось любое мероприятие. Я всегда помню, когда вот другие секретари говорили, что как это. Мы любое мероприятие, 1 мая или какого-ли 7 ноября, вот актив шел с площади, и мы никогда не расходились. Мы знали, что мы попьем чай в Рискоме. Была комната 10 квадратных метров. Да, было, мы газеты расстилали, столы сдвигали, садились, как сейчас помню, ну и 100 грамм выпьем. И у меня была любимая закуска килька в томатном соусе. Всегда Катерина спрашивала: Татьяна Ивановна, ты кильку в томатном соусе купила, а то он не сядет. Я говорю, ладно, что мне позволить, я все ем. Нет, ты кильку в томатном соусе. Это кто так говорил? Костерин, да? Юмор. Я вспоминаю, приходила Людмила Иванова, Александра Иванова всегда за стол. Была Самара Никитична, она всегда приносила нам картошку к столу после рабочего вот этого. Ну, весело было. Да, весело, мы сидели. Ну, дружно было. То есть, я все вспоминаю, это было другое время и другие люди. Ну, мы же остались, мы же есть. То есть, пришла молодежь. Да. Мы-то есть. Да. Почему такого азарта нет, такого коллективизма нет, такого вот... Организатор. А вот вечер памяти организуем, и будет начало этому новому, о чем вы говорите. Ну? И все, стоит только сказать, вы уже сказали. Захотеть, вы уже захотели. В чем же дело? Осталось сделать. Ерунда. Все в наших силах, правильно? И Пашкова говорит: Татьяна, мы к тебе в гости соберемся. Я говорю, куда? Я в общежитии живу, куда в гости ко мне? Ты не была? Меня не было. Да, и я, значит, говорю, ну пошли, ее зову в гости. А она такая хитроумная, побежала и всем сказала: мы идем к Мирону в гости. Я иду, и за мной толпа, все с митинга. Я говорю, а вы куда все идете? Они говорят, тебе в гости. Я говорю, зачем? А Татьяна Ивановна пригласила. Я говорю, ну пусть к себе и ведет, а мы к тебе идем. И к Татьяне Ивановне не ходили. Пришли, комната 13 квадратов. Ну, я молодая была, 13 квадратов в общежитии. Куда же я посажу? На диван, на кресло, на стулья. У соседей стулья забрала. Ну, пришло, наверное, человек 12. Пошли картошку сварили, что-то огурцы, вытащили все. Вот. А он же баянист. Нет, а он баянист и говорит: и что, мы как на поминках. Татьяна, а тебе нельзя где баян найти?
Я говорю, откуда это? Хорошо, у меня Он был говорит, баян, а он вся говорит, красота. ну здесь люди баянисты есть, я не знаю. Он говорит, сейчас найдем. Куда пошел Евгений Алексеевич? Поднялся на какой 4-й этаж, идет с баяном. И потом баян, ну какую комнату ты взял? Да. Он говорит, не помню. Он сам сказал, придет за ним. В незнакомом доме. Он раньше там не был, Наш да? баян пришел, как заиграл. Вообще, все соседи гений. говорят, Татьяна, у тебя что, свадьба что ли? Я говорю, как свадьба? Коммунисты пришли. Он говорит, а что с баяном-то? Я говорю, так баян в доме нашли. Так же вот был Это случай, ужас был какой. случай. Коммунисты Просто, пришли, знаете, да, я у нас дома баян в доме есть. нашли. Они пришли с какого-то праздника, заходит кассирит, и уже и толпа целая. Просто даже вот неожиданно, без предупреждения, с какого-то мероприятия. А я помню, разозлилась, пришел один Значит, человек, что не буду гармошка называть есть? фамилию, которого я не хотела видеть. И он пришел. Ну, все идут, и он пришел. Я пришла домой, и он стоит в коридоре, стесняется зайти. А Костин говорит, Татьяна, ну позови, мужик ведь хочет тоже посидеть с нами. Я говорю, зачем он пришел? Ну хватит, я ушла на кухню, сказала, я не пойду в свою комнату. Они все сели, ждут меня. Костин идет на кухню, в общей кухне. Приходит и, Татьяна, ну я тебя люблю, ну пошли, ну он тоже хочет посидеть. Я говорю, да зачем я привел Костерин? А он шел. Ну как же я ему скажу, не ходи, Ну, а он даже идет. про кого ты говоришь. Да. Я разозлилась и села, смотреть не хочу на него, так в полуоборот. Потом уж выпили 100 грамм все уже. Не смотреть хотелось. Породнились все, все породились. Говорить может. Ну и что? Ну, человек Все породились, все хорошо. Бывает Да. руководитель, а это вот руководитель Догадался, да? человечный, вот прям, вот, я не знаю, как еще это сказать. Поэтому я говорю, ой, У вас любовь. А вот он наш водитель-то, благодетель, он нас привез ведь. секретарь Мордовского рискома. А? Секрет у него Подожди, он кто? секретарь Мордовского рискома. Правда, что ли? Конечно, это мобиль у него просто хобби. Хобби? Не те. Ну, слушай, ну представьтесь, а? Я вот просто Вадим. со стороны человека. Вадим, да? Вадим? Да. А отчество? Вадим Валерьевич Валер. Писайкин. Пиксайкин? О, что-то я слышал. На слуху, Знакомо, на слуху. Пиксайкин. Да? И где же он раньше был? Сынок Вадим. Где же он раньше был? Ну-ка, расскажите, где раньше вы были? Я Костян Евгений Алексеевич не знал, к сожалению. Не знали, да? Но где-то служили в других краях, да? Мы вот только старики. И Антонина Федоровна не знала. Да? И она не знала бабушку. Ну вот видите, он всех нас свел. Ну вот видишь как. Костерин, молодец. Я не заочно, но его уже уважают. Да, и пожилых, и молодых. Заочно Вот, его уже уважают. и молодых. Ну, я говорю, как бы, было интересно. Да, интересно. Было жить интересно, работать. Время было интересно. И время интересно. Я после работы правильно. помню, это еще после Афгана, наверное. Ой, да, в 89 году я приехала с Афганистана, и 93 год. Подождите, здесь поподробнее. Вы приехали с Афганистана. Что вы там где забыли? Что вы делали? На войне было. Я была на войне. На войне? Я была в госпитале, помогала раненым. Подождите, так вы медик, что ли? Ну, Правда? даже если не Ну, медик, прошла все равно курсы, медик. помогала. А, медик, Плохо да? нет. Но курсы прошла. Ой, какая богатая биография, Я а? помню, приехала, и ну, замуж выйти, когда с детей рожать бы, да? Да. 27 лет. А я с работы с механического завода и галопом, миную Да. всех проходной, бегу галопом в риском, 10 Рис- квадратов. Да. Мне говорят, Татьяна, ты куда бегаешь? Ну, я жениха нашла. Я говорю, жених моя партия. Они говорят, что тебе там делать, не ходи. Я говорю, не могу, труба зовет. Говорю, как ненормальный, да? И до ночи, там. Слушайте. Листовки клеим, что-то там делаем. Слушайте. Расклеиваем листовки. Никто нас не звал. Я вот как будто на самом деле труба зовет. Бегу, Нет. галопом с работы. Вечером выхожу с завода и бегу и до 8 вечера. Ну а семья-то как? Она Я потом. свободная женщина. В партии есть Как и ее семья. осталась ее. Партия моя семья. До сих пор? Ты уже Свободна? поздно, батенька, пить боржоми. Когда печень отпала. Ай, да какой интересный человек, а? Да, ну Ну, что после ж. смерти Евгения Все Алексеевича так у говорят. нас в партии вот сын полка, его сын Алексей. Где же Мы его навещали. мы его- А да. сейчас ты где он? Галь, ну ты знаешь, с женой общаешься. расскажи. Подождите, поподробнее, кто сын полка и кто Алексей? Как, сыну сколько лет сейчас? Сыну 20. Ему что, 2 года было? В апреле, да. В апреле Когда он был умер, ему 2 года было? Он еще в колясочке был. Да. Ах, вон чего. И сейчас ему лет 20 Алексей уже. Мы Евгеньевич его, да, Костель. мы, Да. мы жену навещали, и вот 22 сына навещали. апреля ему когда- было 20 лет. 22 апреля? 22 апреля было 20 лет. 20-30.
А как раз эта операция когда началась? 23 апреля? 24 24 февраля, да? А это В апрель, каком да? году он тогда родился? В 2003. 2003. Ему прям совсем крошечка он был, Да он да? прям в Два колодочке годика был. ему. 2 годика ему было. А я думала, что-то ему меньше. 2 года. 2 года. Ну, где Наташа работает? Сейчас такая работает. Она также жена в школе, вот, самая, да, Наталья А когда мы Геннадьевна приходим, она работает в никогда не школе выходит к нам. бухгалтером. Мы же там в школе бываем. В школе? Номер А что, 28. сидит? 20, школа, да, 28? Ой, хорошо, спасибо, сказали, да. Она Где найти? почему-то Не общается. как-то отдалилась от всех. Да. Нет, ну она всегда рада, когда вот мы ее вот навещали, мы Да, материальную помощь давали самому сыну Ага, на день рождения, на Новый год. да, Он да. на юрист Подарки. учился. Не Ага. знаю, что. А старший сын у нее где? Ну тут совсем взрослый. Ну, понятно. 40 лет. 40 лет. Ну, Да. Маша где-то живет. Жена, да? Она так живет на Богданке? Старший где-то на Химаше, да? Он у нас работал водителем, кстати. Водителем. Да, сын Евгений Алексеевич работал у нас водителем. А как его зовут? Максим. Максим Костерин. Сводный. Нет, у него своя фамилия. А, Это другая. брак у Наташи. Это А, свой первый брак. да, понял, другая Он фамилия. женился уже. Какая? Степанов. Степанов, Максим Степанов, да? Хорошо, ага. Ну, Наталья красавица, конечно. Многие женщины бы, как бы, Костерину очень Она нас обожали. приглашала, мы были в Москве. Но у них в почему-то он квартире. выбрал Наташу. Она Да. оказалась Это с после комсомольских лет, он с ней дружили, работали вместе. И она как внезапно появилась после развода с первой женой и охмурила. М. И как бы все женщины по боку ему. Наташа как бы. Но это с детства, Он ее в это, Москву взял, она работала с ним в Думе, была у нее типа секретаря там или кто. ну, Нет, мы были товарищ в по Москве, жизни, в квартире табором, были, да? да. товарищ по жизни, да. С его женой. Там сейчас поживимся. Сейчас, да, мы им покрошим хлебушек, наверное, да? А что, привел петух кур? Это интересно. Что-то они задумали, да? Дома рядом. Что, люди, значит, крошки были. Он умный мужик. А забор вроде такой, тут не подлазит, под забором, что ли? Петух, да, разведку сделал петух, да. Забор, смотри. Провел, но говорит, еще рано. Еще рано. Говорит, мало выпили. Там был вот на березе, а потом пропал. Ребята, а какой хороший фильм получился, а? Ну это прелесть, а? И каждый высказал свободно совершенно. Березы наш лежит Костерин. Да. И все это нам